В ефірі ваша свобода. Вітаю шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на хвилях телевізійного каналу Еспресо і наш гість сьогодні, гість, з яким ми поговоримо про те, як має змінюватися Україна керівник Одеської обласної державної адміністрації Михайло Саакашвілі. Вітаю, вітаю вас, дякую за запрошення. Ви знаєте, коли ми вас запрошували, ми звичайно не могли передбачати, що це відбудеться саме того дня, коли президент Грузії Георгій Маргаражвілі вирішить, що вже прийшов час позбавити вас громадянства Грузії. Я розумію, що це ви політика, але це все ж таки емоційно, мені здається, дуже неприємними. Я собі просто уявляю, якщо б я отримав би указ про те, що мене позбавили б українського громадянства. Так просто. Та да, ну, учитывая, что я один із авторів цієї Конституції Грузії, флаг Грузії, який сейчас у мене спеціально для цього дня, це була моя ініціатива, я теж считаю, що це самий красивий флаг. При цьому при цьому мої місє українським. Uh, в мире. И, инициатор uh, да, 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 да? этого флага, я инициатор uh, нового гимна Грузии. То есть всех государственных символик символики, конечно, uh, лишение президента Грузии, который являлся, в принципе, вместе со своей командой, явля, и, то есть я не люблю о в третьем лице говорить, то есть мы вместе с, с нашей командой создали uh, новую грузинскую государственность, впервые за много столетий, то, конечно, это непростой юридический акт, это сознательный политический акт, напуганный, неудавшийся власти, которая не служит национальным интересам. Что касается юридических аспектов этого то, ну, конечно, то, что это политическое решение по нескольким причин, признакам нужно определить. Во-первых, во-первых, в Украине действует двухлетний переходный период, период, когда украинское законодательство предусматривает, что это период, когда который разрешает там, брать, то есть выходить из другого гражданства. И Об этом грузинские власти были хорошо информированы. А, а тут а, а, много наших граждан которые работают на разных должностях, которые взяли украинское гражданство. И э, ни по одному из них такого, и взяли намного раньше меня, э, такое решение не принималось. Это еще раз доказывает, что мы имеем дело с политическим решением. И они очень боятся меня. Они боятся свободного слова, поэтому они пытались в последние три месяца пытаются прикрыть главный независимый телевизионный канал Рустави 2. И они пытаются лишить меня возможности участвовать в следующих грузинских выборах, которые в октябре следующего года. Хотя я не заявлял, что хочу участвовать в этих выборах. Моя партия и так самая популярна сейчас в Грузии. По последним опросам она бы получила первое место. По этим опросам у нее было 30%, причем то, что все главные лидеры или выгнаны за границу, или сидят в тюрьме. А правящая партия поступает на несколько процентов, и, и она катастрофически продолжает падать. Кто такая правящая партия, что мы понимали? Это э, Руководитель этой партии – главный частный акционер российского «Газпрома». То есть не просто там какая-то конспиративная он он и есть «Газпром». Э, русский олигарх Иванишвили, э, Парис Иванишвили, как у России знали, в Грузии он назывался «Бицине». Э, и э, э, он, естественно, когда… Э, э, Приходил к власти через демократические выборы. По эти выборы мы провели демократически против огромной машины денег. У него 7 миллиардов долларов, что мы понимали, это где-то четвертая часть того времени общего валового продукта Грузии. Ну, трудно сражаться с такими деньгами. Но когда они пришли к власти, они с самого начала говорили, что их цель была меня посадить. Об этом говорили Медведя Путин, они говорили В Унисон. Путин сказал, и придет новая грузинская власть, и она будет судить Саакашвили, и удалить меня из грузинской политики. Это их обязательство по отношению к Москве, которое, в принципе, помогла их привести к власти в Грузии. Поэтому то, чего Россия не могла добиться в 2008 году, путем военной авантюры, военного вторжения, Она змогла добитися через демократичні вибори двох 2012 тринадцятому. І це сейчас совершенно очевидно. Це уроки також для України. Я хотів, хотів, до речі, повернутися відразу до української справи і так. сказати, що є в мене інформація, що ви зараз думаєте про те, що ви переїжджаєте з Одеси до Києва. Якщо нет. це дійсно немає такої та таких навіть великих переміни, це точно. Потому что э, это однозначная ситуация, что э, без больших Киева не может быть серьезного развития ни в Одессе, ни в во Львове, ни в Черкассах, ни где-либо. Э, э, и в Одессе мы реально тоже сталкиваемся с этим каждый день. Элементарные вопросы не решаются, э, э, в регион не укладываются деньги. Э, что мы получили на прежних выборах? Несмотря на то, что президентская партия получила достаточно много голосов для Юга Украины, для Украины это много голосов. Но там тоже очень смешанная ситуация. Но то, со... что фактически доминанта политичная кабула, так можно сказать, и залишилась в областной Раде да, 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 Нет, ну, там проблема в том, что местные старые элиты остались практически не, не затронуты. А почему это происходит? Потому что практически нет бюджета развития. Нет, нет бюджета. А что мы даем вот людям? Ладно, мы... А может быть бюджет розыск стать, около когда Международный валютный фонд фактически единым реальным джерелом украинского бюджета? Правильно, то же самое было. Грузия Украина отличаются, они против того, чтобы кальку перекладывать, но однозначно, что в Грузии бюджет у нас вырос в 11 раз, причем то, что мы сократили на, на 60%. За 7 или 8 лет, но, но первый же год, когда мы начали реформы, важно, он да. практически удвоился. И почему? Потому что... Мы, сейчас многие говорят, что мы должны сократить налоги. Я с этим согласен. Но просто сократив налоги я ставлю теперешнюю систему ДФС. Теперешнюю систему отсутствия борьбы с коррупцией. То, что никто не отвечает, никто не сажает, нет, ускорочивая вот Вер... налоги и измениваться система. Да, верховенство права. Угу. Параллельно надо сажать коррупционеров, чтобы довести порядок. Параллельно надо э, менять полностью систему. Сейчас у нас система ДФС. Вот я пытался там, помочь людям вывести орех. И я столкнулся с этим. Мы сказали одесский таможник, каждый раньше одесский таможенник… Снова, снова да, ходили, да, чтобы да. я в Грузию повернулся. Да, да. А, нет, нет Одессы, в Одессе 30 тысяч долларов, то есть 15 тысяч долларов брали за каждый контейнер, взятку. И когда я об этом знал, уже когда пришел сезон, а сейчас большой урожай, мы сказали, что каждый, кто придет, мы выведем, мы давайте вместе со садом, мы пошли к ДФС, давайте, давайте, сделаем так сертификат происхождения, чтобы они честно покупали, государство что-то давали. И сейчас что происходит? ДФС объявила, что они должны платить столько налогов, если легально, то каждый контейнер получает 30 тысяч долларов. В результате они опять не хотят платить. Мы вот мы ждем, таможенники ждут, когда они придут. Они не приходят. Не приходят, потому что легально вывести не, не угодно. Поэтому ну, фактически без, без, без мины правил и, да, да, и, что, и что будет, я вам скажу. В результате пройдет ореховый сезон. Угу. Да. Кастаса, как обычно, получит 0. Зато те депутаты, те э, смотрящие, которые на этот раз на этой теме сидят ДФС они получат, как по нашему подсчетам, минимум 40-50 миллионов долларов. Ну что-то можно сказать еще, украинцы такие То в том, да, что это, это, это же элементарно. Да, ну? просто загнали тень, и потом нам будут говорить, мы это мы же налоги, мы же не можем себе. Как что мы получим? Мы вот я проведем эксперимент, ничего мы не получим, а так мы получили хотя бы там... То, я не знаю, 25-30 сорок. Я хотів запитати ще про Одесу. От була ця ситуація з виборами. Так. Очевидна ваша конфронтація з Трухановим. Ну, ви звинуватили його в фальсифікації, судові процеси поки що принаймні до чого не призвели. І от як можуть існувати в одному політичному просторі керівник адміністрації, який має свої повноваження і мер не, во -во обласного берегу в Одеську Одесь, Одесь, області на ну, Одеса да, не да, Одеса, да. Да, Звичайно, ні, звичайно, да, але це ж да, обласний да, центр, да, да, це обласний. Да, центр. Да, да, це обласний это, центр. Во У цех є свої паламочі. Проблема друга. Сейчас вот есть прекрасный пример, что значит борьба новых ценностей, новых вообще ценностей и отсутствия ценностей. Мы создали центр обслуживания граждан, первый и последний такой пока что в Украине. И идея была, что в Одессе должны создать сам передовой центр, где все вытяги, все там оформление купли-продажи, все другие вещи, которые от государства обычно требуют, где в большую очередь, где обычно всегда брали взятки, и, и, занимало иногда несколько недель, чтобы наместить там, за полчаса, за час грузить, это иногда занимать 10 минут, 5 минут, ну ладно, здесь нет электронных реестров, электро, но мы каким-то образом создали сеть, чтобы систему, тогда она быстро выдает все равно, по сравнению там, со всеми другими городами. Натренировали этих молодых людей, американцы дали на это деньги, взяли, э, построили э, самый современный офис в Украине, э, ну, отремонтировали, здание это э, значит, э, вот, туда их поставили, торжественно открыли, президент приехал, и что происходит? Мерия же, естественно, что делать сейчас? Мерия говорит им, Сначала обещали, это молодые ребята, 21-22 года, девушки, там, у них первая работа, они сразу после института, но они просто супер, они улыбчивые, они uh, очень стараются с большим энтузиазмом, идеалисты. Это как наша новая полиция, но чуть-чуть другой отрасль, но тоже сервис. Потом uh, uh, они обещали зарплату 4000 чем-то с кривен, плюс считаю, мы, mm -hmm. то, премию в каждом месяц. Они, естественно, пришли пол, пол, полные ожидания, многие и короне, но если 4000 платить, 3800, можно, в принципе, снять комнату и можно, ж, ну, покормиться. Не нужно. Да, не дуже, да, я не дуже но прокормиться. Да. Но ну, не летом-то тяжелее, а здесь, ну, зимой хотя бы. А сейчас они открылись где-то концу лет, в сентябре. Даже в октябре они открылись. Так что пришла, что они сделали? Сначала им не дали зарплату. И сказали, мы вам не дадим зарплату. А ну. чему? Ну, вот как вы временно исполняющий. Мы вас не назначаем. Потом, а потом мы нашли еще -то, бизнесмены создали фонд э, такой благотворитель для развития Одессы, поскольку денег в бюджетах нет. Э, значит, 11, они спросили, что чем мы им еще можем помочь, мы им сказали, может, мы их будем за их питание платить. И они там кормят их 30 гривен в день, талоны. Пришла позавчера представительница мэрии, на них накричала, на этих молодых, сказала, что мы вас всех уволим. Чему? Вы берете талоны, это коррупция. Вы что, не знаете, что это? А до этого была компания, что это не талоны, на самом деле, это наши банкеты, которых мы там... Ну, они сначала подготовили uh -huh. фон, они же, потому что их люди. Потом пришли, напали на этих молодых, скажут, что вы кормитесь, это талоны. А что взагалі было с этим фондом? А что ничего не было? взяли, взяли 15-20 бизнесменов, собрались, пришли ко мне, сказали, мы хотим помочь, мы всегда помогали. Это хотим... коллективный сорос. Нет, мы хотим помочь. Их интерес... То есть Почему они... не на Сорос вам допомогли? Не реально в реальном грузе? Да, да, да. Но, да, да но... Но, но, Сорос мог а Сорос, Сорос мы позволили платить нам зарплату, а этот фонд нам ничего не платит, потому что это по, по закону Украины запрещено. Но... но, в но... Есть да. Сорос на да, да. И что, ситуация да. была, когда они пришли, сказали, мы хотим помочь, и сказали, ладно, назначайте своего директора помогайте". и помогайте. Он говорит, мы хотим помочь милиции, потому что там у них проблемы с правопорядком. Он говорит, хорошо, а начинайте спецназ. Они оснащили спецназ, купили там, формы, там, машины, да, да. А потом они сделали приема, потому что денег в бюджете за нее, для граждан, граждане граждан раньше принимали у сортира, где-то там за углом. Стеклянной так, так, такой центр, где с улыбкой, мы их, опять американцы взяли деньги, чтобы персонал подготовить. Потом они а, а, тоже вложили деньги в питание этих людей, там они там сейчас в госпитале делают ремонт военным, там они кому-то квартиру дали, они дают сейчас полиции служебные квартиры, потому что у наших полицейских новых, там, когда они в Киев приезжают. -то хоть сказать, что в принципе послугами этого фонда сами чиновники не коррестовались. Нет, ну конечно не было, но... Потому что но... да. про це були, були да. нет, это были разговоры в медиа, я Они, чем, они, они копают все время, потому что они могут поменять главное, что мы коррупции не участвуем. А это настолько этика. Если бы я хотел у кого-то деньги, они говорят, он их деньги вам... Я бы намекнул бы, они миллионы бы прибежали. Только с того момента я бы знаете, перестал, знаете, перестал я? прекратить... Знаете, я? Я, я не знаю, я бы прекратил. Я знаю, как они это делают. И это мы расследуем. Чужие дозы. <laughs> да. Доброе, а але скажите мне. Да, но, но поэтому, они будут, ä, поняли, потом эти бизнесмены сказали, что вы, что это собачье дело, наши деньги хотим так продать, если это э, в рамках закона. Кто вы такие вообще? Они сделали громкие заявления. Ну, ладно, этот фонд, они... Следующий будет еще что-то. Потом скажут, что я там маньяк какой-то. Потом скажут, что я собаку съел. Вы или, сами или, или информационную компанию. Нет, нет, не, Я же знаю, я, я это проходил. Але я мож... это проходил. Это все фейсбешные штуки, которые они делают в Грузии, когда... Главное, о человеке много рассказать. Вот много рассказать, что, допустим, он там балуется наркотиками. Много рассказать. Нарко... И, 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 и потом, когда человек посмотрит, он уже столько раз слышал это от э, к, канала там Плюс, а там каких-то разведенные же стандарт команды, еще про нее рассказывать, потом обаче. Когда тысячи расскажут, что ты э, слон, э, то Все люди поверить. когда нам не, не поверят, но часть, ну не слон совсем, но может быть, так они работают. Когда у них ничего нет. И когда ты не играешь в их игру, то надо уничтожить пропагандистским компаниям. Поэтому главное, что когда вместо того, что там делом заниматься, какие-то наши там чиновники вынуждены да так... отвечать, что нет, мы не слоны, нет, мы не, не крали. Как можно стать популярным молодым. Только я вчера разговаривал с корреспондентом студентского телебачения, так первое питание было, как я до легализации легких наркотиков. Молоди на навіть ставятся до таких речей, как не я, я, очень консервативен. Я считаю, что, ну, я, во-первых, считаю, что за Куріні Маріхуна Сяжач Клупи. Ну, я проти всяких легалізацій по прошою причині. Це було не моє питання. Ви знаєте, я хотів вас запитати. От сьогодні ще є така новина, ви вже бачили як про вас відгукується Ігор Коломойський, Що він говорить, що ви диктатор. Але це. с одного стороны. с другой стороны, Я вот разговаривал с людьми, которые близки до Квентине Грегоришена, и вынуждены, что Григоришин делает все, чтобы вы стали новым премьер-министром Украины. Вам не знаете, что, что олигархи из разных боков, они просто вас выкрашивают своим этой сам образ <наз> если никогда хочет. это невозможно. И по определению они могут говорить все, что угодно, но я категорически не приемлю, чтобы любой из человек просто из-за того, любой какой бы фамилии он не был, из-за того, что у него есть какие-то деньги, определен больше, чем любой гражданин Украины. Кто должен на какой должности быть, какую, какую политику должен проводить, это совершенно неприемлемо. И это все должны понять. Потому что почему у меня главная проблема с, чем, с этим? Коломойский в Грузии для меня проблем не представлял. Очень просто. Очень. Он платил налоги, по-моему, первый и последний раз в своей жизни. Когда Коломойский появился у нас в Грузии... Так это же да. та же самая история с Варихом. Да. Вы дали возможность нет, платить нет, Да, Он, податки, он, нет, он, платит. он пришел и говорит, Но. сколько мне платить? Ну, наши налоги, собрались наши налоговые, ну, как бы крупный инвестор. Ну, они подумали, что, наверное, Коломойский... Они слышали, что он не любит платить налоги. Он а говорит, что, у вас был приватбанк просто у вас? Тишишись? нет, нет это он Ферросплан завод купил в а, э, Грузии. Угу. И угу. он, значит, э, они ему сказали, они думают, скажем, 150 миллионов. Ну, по посчитали по максимуму. Ну, вдруг заплатили. Я там, у вас такого Нет, ну, не, ну, а, это, это был большой инвестор. Думаю, они посчитали, там, там можно было 150 и 300 и 200, потому что там было абсолютно до этого бухгалтерия была черная полностью. Поэтому они посчитали, сколько реально можно, чтобы он не остановился. Но, но ну, они думают, 150, но он скажет, 75, на 100 договоримся. Он ему сказал, что 150, он говорит, кому? Какие, на какие счета он спрашивает? Он говорит, ну как у нас какие счета? Бюджет? Ребята, нет, вам то что? Он говорит, нам нет. Бюджет. Он говорит, а патриот, вы что, патриот? Я, ребята, очень не люблю патриот. Но заплати 150, они могли своему счастью. Но после этого что он начал делать? Он опять, опять начал, конечно, плохо себя вести, в том смысле, что он занят турлингом. нет, толлингом. Ну, он не может нет, не заниматься махинацией, мы это все знаем. Опять занялся толлингом. И э, а, толлинг это то, что, о чем сейчас мы подняли скандал в Одесском припорту. Опять сам его там 70 миллионов что-то написал, опять заплатил. Поэтому дня с Грузии никаких проблем. Он зарплаты платит, то есть зарплаты платит рабочий, Он э, платил налоги Бюджет. у вас в И он совершенно не определял, кто должен быть на какой должности и кто чем заниматься. Точно так же, здесь, если любой из них Коломойский, Григорийшин, Ахметов, будет платить налоги, будет там заниматься там, создавать рабочие места и все. Нет, проблем. Но как только, как только, как только фирташ, любой, любой, любой бизнесмен, крупный бизнес, если он просто делает это, он крупный бизнесмен, платит налоги, он честно играет, все. Как только, а человек, человек, как, как только человек, как да. только человек, человек занимает. А президент, президент был. Я вы... не про президента. Зачастую он не пытается. А что у личина может, имеет возможность такими. Хотим мы да, ходить да, да, и разговаривать. Да? Я должен определять политику только из-за того, что у меня есть деньги. Не интеллект. Если он интеллектом берет, там идея это окей. Но если просто он говорит, что у меня есть деньги. У меня есть телеканал, я кого угодно всем убью, объявлю коррупционерам, наркоманам, таким там. Тут у есть телеканал, это и украинская демократия. Или. Или. И из-за того, что у меня есть деньги, я решу, кто должен сделать. Это совершенно неприемлемо. Один гражданин, один голос. Все очень просто. Вот я украинский гражданин. для за того, что меня лишили грузинское гражданство, у меня есть один голос. И этим одним голосом пользуюсь. И то же самое. Если бы у меня, у меня нет денег, но если бы у меня было там 20 миллионов, 50 миллиард, 10, я бы не имел больше голоса, чем один. Мне бы не стало полтора голоса, 100 голосов, 200 голосов. А тут когда есть претензии, вот это моя глав... главная, главная проблема. Если вы станете премьер-министром на бажание, вот, скажем, людей, которые хотели вас бачить, на что это он вы не верите. Еще раз говорю, что не опред... люди с деньгами не должны определять, кто где должен. Ты можешь, они могут высказывать свои мысли, они могут, они могут быть интересными и неинтересными, но один человек, один голос. Деньги не должны решать. Будемо вважати, що це і є таке головне правило українських реформ, яке нам сьогодні запропонував в нашій сьогоднішній розмові керівник Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Сакашвілі. Дякую, що Дякую. були з нами в цій програмі. І будемо сподіватися, що ще зустрінемося з вами в ефірі Радіо Свобода. Дякую, шановні слухачі і глядачі. Цю програму провір для свята репортников. До нових зустрічей в ефірі. Хай щастить.